То было про медведика, тут <къем>, про мишку. Я такие мишка тоже, бля, Мишка спит, уснув в берлоге, В пасти сладко дремлет лапа. Ему снится потепление, что вернется скоро мама, Что в лесу проснулись птицы И поют ему про звезды, Что малина с ежевикой будут сладкой, как и прежде, Что охотники, ну не злые, просто глупые и пьяные, Что их тоже любят мамы, прижимает к сердцу лапами, что услышит нежный голос, залезав в былые раны и мурчать ему от меда, как котенку от сметаны, что всего на свете хочется очутиться в ее лапах, что большой его медведица никаких других не надо. И во сне слезинки катятся, выжигая снег под мордой, и улыбка грустно прячется, как ворона над берлогою. Мишка спит, уснув на лапах. В животе бурчат геологи. Спешит берлогу мама защитить его от холода.